Пишу ли я тебе? Всегда пишу. Читай меня, роняя с неба выдох. Я снова в геометрии Евклида, твоей бескрайней линии дышу. По точкам, по длине без ширины, к тебе иду, нисколько не касаясь, в каком-то безболезненном бреду, разлука неизбывности спасаясь. И я черчу из центра мелом круг, хотя бы так в силках любви заметить тебя, мне Богом посланный супруг, пересечением бескрайности приветить и ограничено тяжением земли и невозможностью туманности расцветить. Я пью нектар иллюзии вдали. Он помогает многое заметить в оттенках белого. Люблю тебя, мой сир, быть может, больше, чем позволят силы, ушедшие на нежные курсивы стихов моих, что поглощает мир. Ищу ли я? Да где же мне терять? В долинах белого все может повториться и длиться в туне солнечном, и длиться, не требуя реальность осознать. Люблю тебя, рожденный в облаках и пойманный богами в колеснице той вещи, несравненной синей птицы, дремавшей на земле в моих руках.